передачи еще до этих всех этих самых, проведения этих мероприятий по заводу. Я думаю, что в ближайшее время мы с ним встретимся, встретимся с Манченковым, встретимся с руководителем санации, значит, председателем или руководителем совета кредиторов, определим, чтобы что сегодня они думают по заводу, но я вам хочу сразу сказать, я уже некоторым говорил, что сегодня просто на заводе не хватает сегодня профессиональных работников, которые бы могли бы сегодня действительно предложить реальную схему, ну будем говорить, ну как бы восстановления работы этого предприятия, потому что то, что до этого было, оно не отличалось а самое главное профессионализмом. Поэтому я думаю, что на заводе не надо ставить крест. Главное, чтобы сегодня мы опять не побежали в другую сторону и сказали, что мы все-таки будем покупать иностранные поезда. Крюковский завод может это делать сегодня так. Я думаю, что там, как говорится, просто надо сегодня, если у правительства есть добрая воля, так я даже предложил, я разработал будем говорить, сейчас я работаю над концепцией э, по монетаризации сегодня, э, короче, замене льготных перевозок э, монетарными, так, значит, причем мы хотим это сделать на примере Харьковской области, так, сразу это нельзя делать, чтобы на всю Украину, мы знаем, какой был э, резонанс в России, но то, что это надо делать обязательно. И Южная железная дорога сегодня по своим, по тем требованиям, которые наличие турникетных систем, там, систем управления и так далее, она, техни, наличие технических средств, она как раз сегодня наиболее адаптирована для проведения такого пилотного проекта.